Бюджетные беспроводные наушники, которые имеют стильный дизайн, отличные материалы, приятную эргономику, сенсорное управление, хороший микрофон для звонков, режим низкой задержки, которая достигает 65 миллисекунд, отличное звучание, как и время автономной работы. Разумеется, обо всем этом, как всегда, мы можем прочитать в рекламе к наушникам беспроводным под названием Xiaomi Halo GT7. Но как на самом деле дела обстоят у этой модели, хотя, к слову, у Halo редко что плохое бывает, сейчас я вам расскажу. Всем привет, вы на канале Пользы.нет. На одной из распродаж я купил вот таких вот две пары наушников, и буду ли я их разыгрывать, посмотрим. А насчет того, как они выглядят и насколько они хороши, напоминаю, что Halo — это детище Xiaomi. Опять же, краудфандинг нет, на официальных сайтах у них все это дело продается, поэтому не буду с вами спорить. Я знаю, что стоит это недорого, я знаю, что всегда это очень хорошо, и, возможно, эта пара конкретно окажется, и эта модель GT7 хуже, чем предыдущие. Но пока вот это дело меня не разочаровывало. Здесь у нас есть кодек AAC, неудивительно, хорошо бы было aptX адаптив, но ладно. Bluetooth версии 5.2, почти последний, режим низкой задержки только обещают, 20 часов проигрывания на одном заряде только 5, это вместе с боксом. Активное шумоподавление при звонках, то есть ANC нет, есть ENC. Сейчас мы вытаскиваем одни наушники. Вау, прозрачный бокс. Взяли пример у Oppo, правда? Помните, я думаю, да? Ну ничего, зато интересно. Вот так бокс выглядит. Открывается он довольно удобно, потому что здесь такая штучка специальная. И здесь еще есть наклейка с надписью непонятно какой. Снять я ее пока не могу. Ага, здесь у нас указана емкость аккумулятора 300 мАч. На выгрузке дает 100 мАч. Посмотрим. Здесь комплект из двух пар сменных амбушюр. Здесь Type-C с USB-A на USB-C. И документация, барабанная дробь хотя бы на английском, китайский и английский язык. Все, что надо знать об этих наушниках. Следующий момент. Разумеется, мы это дело взвесим. Разумеется, сейчас я еще вскрою беленькие, чтобы на них посмотреть. 4,4 грамма, по моим ощущениям, всегда, когда вес наушников меньше 4,5 граммов, все это дело не ощущается. Белый бокс, барабанная дробь, не зря я купил две пары, он непрозрачный. Вот так вот. А вы бы думали, что все прозрачное, а потом бы написали: Саня, я купил белый. Вот так примерно выглядят наушники. Type-C-шный вход, и это хорошо. Комплект тот же самый, проверять смысла нет ничего. Смотрим! 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band 6 серии за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Помимо этого, iPhone 14 еще разыгрывается. Может быть, будут еще условия каких-то конкурсов. Смотрите всегда описание. Все розыгрыши 30 числа каждого месяца на стриме. 29 числа в этом месяце у нас сегодня будет стрим топ-100 беспроводных наушников. Надеюсь, оставлю в записи, хотя картинка будет не очень. Интернет у меня не фонтан. И помимо этого, разумеется, будет 1 ноября в связи с началом распродажи стрим и, само собой, 11 с розыгрышем iPhone 14. Перейдем же к наушникам. В продаже есть белая и черная расцветка данной модели, а также черная с прозрачной крышкой. Дизайн бокса в белой расцветке привлекателен и выполнен в минималистичном стиле, а прозрачная крышка у черного бокса также выглядит интересно. Но краткие характеристики, которые расположили в внутренней части бокса на крышке, слегка портят общую картину, хотя все как у всех, плюс-минус. Изготовлен бокс из матового пластика, материалы тактильно приятные и качество за свою цену. Сборка, как по мне, не особо качественная, так как крышка имеет люфт и немалый, а также виднеются зазоры. Может быть, мне конкретно с моими моделями не повезло, хотя я в двух разных местах заказывал. Габариты 61 на 46 на 29 мм. В кармане бокс не мешается, на корпусе расположили LED-индикатор, надпись Halo с тиснением, выступ для удобного открытия крышки и разъем USB Type-C. Открыть одной рукой бокс максимально неудобно, но можно. Шарнир пластиковый и крышка в открытом состоянии не фиксируется, что фейл. Хлопок при закрытии бокса глуховатый. Далее, внутри расположили два места под наушники с контактами для зарядки в каждом. Наушники в боксе гуляют. Извлекать наушники из бокса вполне удобно. Емкость аккумулятора 310 мАч. Полный цикл зарядки занял у меня 2 часа 6 минут. Беспроводной зарядки, разумеется, нет за эти деньги. Наушники можно перезарядить от бокса полных 3 раза, что стандартно. Саморазряд у бокса я не наблюдал. Переходим к наушникам. Наушники изготовлены из матового пластика, за что спасибо. Но в белой расцветке они так
тактильно приятнее, чем в черной. Дизайн простой, что является плюсом, ничего лишнего. Габариты небольшие, 35 на 20 на 20 мм, звуковод овальной формы с обыкновенной сеточкой. Его габариты 6,3 на 4,7 на 3 мм. Сборка данной пары неплохая, но места стыков, особенно в белой расцветке, сильно заметны. Посадка плотная, из ушей выпирают не сильно. Дискомфорта при длительном прослушивании музыки я не обнаружил, и уши не устают, за что отдельный плюс. Из ушей во время пробежки они не вылетают, что стандартно для большинства затычек. Далее на корпусе есть два контакта для зарядки, микрофоны, маркировка left и right и сенсорная панель, которая обозначена небольшим углублением в верхних частях ножек. Из тапов на борту play-пауза, переключение треков, включение-выключение режима низкой задержки, вызов голосового помощника и ответ-сброс вызова. Одиночный тап на борту, но ложных срабатываний у меня не было. Регулировки громкости, к сожалению, нет. На тапы наушники откликаются неплохо, но минус в том, что переключение треков происходит только вперед, что, разумеется, фейл, хотя при наличии такого набора тапов можно было бы и реализовать полноценное управление. Команды сопровождаются системными звуками. Далее оснащены наушники динамическими драйверами, что стандартно. Активное шумоподавление, как и режим прозрачности, отсутствует. Заряд наушников в шторке же отображается. По одному наушники работают, и переподключение бесшовное. Автоматически подключаются к ранее сопряженному устройству без проблем. Мультипоинта датчиков автопаузы не завезли, как и анимации. Далее емкость аккумуляторов наушников 35 мАч. Полный цикл зарядки занял у меня 1 час 20 минут. Отыграли на 75% громкости по кодеку AAC 4 часа 24 минуты, что, конечно, маловато, но в моем понимании, если 4 часа на одном заряде они прожили, то это уже хорошо. Не билет в высшую лигу, но все-таки. Быстрой зарядки я не обнаружил. Далее, водонепроницаемость не заявлена, но я решил окунуть их в проточную воду, что, разумеется, не стоит делать. И, к моему удивлению, 30 секунд в воде никак на них не повлияли. Хотя вопрос, что будет с ними через неделю или две, правда? Функционал остался рабочим, а звук капельки не ухудшил. Летим дальше. Приложение производитель не выкатил, что я отдельно отнесу к минусам. Возможно, вы знаете какое-то приложение под эти наушники, но я не нашел. Bluetooth версия 5.2 предпоследний. Из кодеков на борту SBC и AAC. Никаких вам кодеков высокой четкости, разумеется, за эти деньги нет. Через две стены они бьют, не отваливаются. Фризов я не наблюдал, связь держит стабильно. Задержка на YouTube незаметна. В играх задержка с включенным игровым режимом, которая по заявлению производителя достигает невероятных 65 миллисекунд, разумеется, таковой не является, но играть в целом можно. Примеры вы сейчас увидите на экране. Микрофоны с задачей справляются довольно неплохо, я бы сказал, сильного перегруза нет, что уже радует. Пример вы сейчас услышите. Пример работы микрофонов Halo GT7 и бокс безумно скользкий. Запись ведется, разумеется, в студии. Здесь мы записываем распаковки. Вот так примерно вас будут слышать собеседники, если вы будете разговаривать в идеальных условиях. Скоро вы услышите улицу. Смотрим. Звучание. Запаса громкости достаточно. Я лично прослушивал музыку не выше, чем на 75%. Звучание данной пары басхедное. Бас мягкий, высоким не хватает акцента, притом серьезный. Середина имеет неплохую проработку, но баланса звучанию недостаточно. Звучание без применения стороннего эквалайзера слегка кажется глуховатым. Детальности в звучании немало и немного. С вокалом данная пара справляется в общей картине нормально, как и с различными жанрами музыки. За свою стоимость вау-эффекта, правда, я не обнаружил, но звучание однозначно
однозначно подойдет для любителей качающего баса. Из минусов, учитывая стоимость, отмечу только сборку, отсутствие водонепроницаемости у наушников и отсутствие приложения. И то это, как по мне, уже много минусов для данной цены. Цену можете посмотреть по ссылке в описании к видео, она на них очень сильно прыгает, притом в разы. Может, вам повезет, и они прям будут дешевые, потому что, в принципе, уши-то неплохие. Не забудьте подписаться, кстати, на канал, написать в комментариях, что бы вы еще хотели увидеть на обзор. Огромное спасибо всем, кто, кстати, оставит комменты. Вы помогаете проекту, напоминаю. Резюмирую, беспроводные наушники Halo GT7, как по мне, неплохой выбор для бюджетных наушников. Для простого повседневного использования, к примеру, просмотра видео на YouTube или других сервисах и прослушивания музыки, данная модель за свою стоимость вполне интересна. За дизайн и материалы плюс, как и за сенсорное управление со звучанием и неплохой задержкой. Всем огромное спасибо за просмотр, девайс сюда, добра и удачи вам, дорогие друзья.